Вика уехала, чтобы принять участие в показе у Головина. Так? Но зачем? Ну, это понятно. Она хотела заработать. Вика востребованная модель. Это ее работа. Она без 5 минут моя жена. Деньги ей не нужны, какая-то работа. У нее и так все было. А вы ее отпустили. Коленька, но она так хотела. Получила она, что хотела? Ну, кто же знал, что так получится? Я сама себе не прощу. Сама не знаю, как я ей поверила. А теперь чует мое сердце. Она мертва. Мам, нет. Да, дочка, да. Материнское сердце не обманешь. Нет больше нашей красавицы. Не давите так. Маму надо поберечь. Мам, пойдем, я тебе у себя в комнате постелю. Ляжешь. Тебе надо отдохнуть. Сиди. Я сама справлюсь. Мне надо побыть одной. Я не знаю, что теперь делать. У полиции тоже нет никакой информации. Вика как в воду канула. Был человек и нет. Я так хотел назвать ее своей женой. Может, она еще жива? И где она, по-твоему? Если бы знать. Два месяца назад младшая сестра Тамары Вика отправилась на заработки в столицу и пропала. Девушку искали и родные, и полиция, но поиски не принесли никаких результатов. Мать Тамары была уверена, что Вика погибла, но Тамара отказывалась в это верить. Она решила найти сестру. В сети она случайно наткнулась на мой сайт и поехала к нам в деревню за помощью. Здравствуйте. Здравствуй, Тамара. Проходи, садись. Вижу, из-за сестры ты приехала. Да, Вика моя младшая сестра. Очень красивая всегда была. И ребенком была как куколка, а выросла так вообще. Глаза огромные, ноги от ушей, высокая, стройная. С 14 лет она моделью работает, с крупными агентствами сотрудничает. Но вот чем только Вику при рождении обделили, так это мозгами. Ей 23, а она наивная, глупенькая. А я работаю помощником руководителя в крупной компании. Мой шеф Николай очень приятный, состоятельный человек. Помолчи. Почему такие сроки? Поставщик попросил, у них там что-то на производстве. Я очень извиняюсь. Мне Тамара на минуточку нужна. Ну, прям на минуточку. Ты вроде говорила, что твоя сестра модель. Или у тебя еще сестра есть? Нет, это Вика и есть. Она, конечно, милая, но не модель. Так она просто так оделась сегодня. Вот. Поверить не могу, что это один и тот же человек. У нее послезавтра показ в Питере. Ее известный бренд пригласил. Она там гвоздь программы. Если хотите, я могу вам пригласительный подарить. Да, хочу. И возьмите мне билет в Петербург на послезавтра на утро. Посмотрю, познакомлюсь. Вы шутите? Ну, разве похоже, что я шучу? Я серьезно. А еще договорись со своей сестрой о встрече со мной. Поняла, сделаю.
Вижу, ты хотела сестру за своего начальника замуж выдать. Мужчине она очень понравилась, и ты стал ему помогать. Вижу, что почти до свадьбы у них дело дошло. Я убедила Вику выйти замуж за Николая. Свадьбу назначили на октябрь, а в июле Вике в столице предложили подработать на каких-то крупных показах. Она уехала и не вернулась. Ее долго искали. Мать очень переживает. Плачет все время. Она ведь у Вики все дела вела, типа как агент. Вот я и приехала к вам узнать, может быть, вы знаете, где Вика и что с ней. Мать уверена, что Вика мертва. Все время об этом твердит. Я привезла вещь Вики. Нельзя незамужней женщине жемчуг носить. К слезам это. Так Вике и передай. Вика жива? Да, жива и здорова. Но домой она возвращаться не хочет. Не хочет быть женой Николая. И вернется только если ты ее сторону займешь. Поняла. А где ее найти? Она рядом с домом. Но тебе не нужно ее искать. Ты с Николаем поговори. Поняла, спасибо. Я еще не все сказала. А мне больше ничего не надо. Я узнала, что хотела. Спасибо, до свидания. Тебе накапать успокоительных? Нет, спасибо. Я уже который день на таблетках. Спать не могу, ком в горле. Если бы я мог повернуть время назад, ничего бы этого не было. Удалось что-нибудь выяснить? Вчера поздно вечером следователь прислал мне данные. Он не должен был этого делать, но вошел в положение. Новости ужасные. Я поэтому и не хотел вам вчера. Жених Вики Николай принимал активное участие в поисках невесты. Тамара была его секретарем и поэтому была в курсе всех дел. В одном заброшенном доме нашли сгоревшее тело. А рядом в машине женское пальто и паспорт в сумке. Паспорт Вики. Из полиции прислали. Что скажешь? Это вещи Вики. Значит, и тело ее. Пожар был очень сильный, практически все сгорело. Я даже не знаю, смогут ли они сделать экспертизу. Хотя так все понятно. Том, почему это произошло? Ну почему? Я думал, мы поженимся. Я все был готов для нее сделать. Все, что бы она не захотела, у нее бы было. Куда она поехала? Кто это сотворил с ней? Вы думаете, ее убили? Она не могла пойти в этот дом сама. Это заброшенное здание, там даже бомжи уже давно не ночуют. Следователь сказал мне, что это здание на очереди под снос. Вика, зачем ты туда поперлась? Я думала, что... Я до последнего верил, что она жива. Бедная мама. Как она теперь? А что я скажу? Она же не переживет. Я поеду с тобой, мы вместе скажем. Это наше общее горе. Мы должны пережить его и не сойти с ума. Я думала, мы теперь станем одной семьей. Вы для нас близкий человек. И Вика, сестренка моя. Тело Вики невозможно было опознать, но паспорт и вещи явно указывали, что погибшая девушка и была сестрой Тамары. Родным выдали останки, которые они и похоронили. Вот и Коленька здесь. Вспоминаем тебя все время. Какая ты у нас красавица. Я открою.
Я извиняюсь. Миша, видишь, нет теперь нашей девочки. Я приношу свои соболезнования. Я сначала не поверил, потом узнал, что это правда. Я любил Вику. Вот, что тут добавить. Это просто кошмар. Но я пойду. До свидания. Вот. И Мишка приходил. Все тебя помнят. Все тебя любят. Горе-то какое! Кто это был? Девочка моя. Девочка моя. Бегал за ней со школы. А я не знал, что у нее был дружок. Это просто бывший одноклассник, ничего серьезного не было. Помянем. Здесь сумма поменялась, я переделывала. И реквизиты на оплату. Теперь надо переводить на другое юрлицо. По базе смотрела? Да, там все нормально, просто учредитель поменялся. Понятно. Тебе очень идет черный цвет. Я очень тебя хочу. Прошел месяц. За это время Николай и Тамара очень сблизились. Я о чем другом не могу. Ночью Тамару разбудили странные звуки. Тома, ты меня испугала. Прости. Я просто слышала тут какой-то звук. Какой звук? Я не поняла, то ли скрип, то ли стук. В доме звенящая тишина. Я вот вышла водички попить, она мне уснуть не дает. И тут ты. Давай пойдем ложиться спать. У меня нервы совсем расшалились. Я не могу. Прости, мне просто показалось, что кто-то ходит по квартире. Кроме меня никого. Если ты так каждый раз будешь реагировать на мои шаги, я точно с ума сойду. Давай пойдем ложиться спать, девочка моя. Давай. Прости. Спокойной ночи. Вы говорили, что Вика, сестра моя, где-то около дома. Может быть, так оно и было? Но найти мы ее не успели. Вика мертва. Не знаю точно, что произошло. Ее тело нашли в каком-то заброшенном доме после сильного пожара, и экспертизу провести не удалось. Но сомнений не осталось никаких. Это была наша Вика. Хоронили ее в закрытом гробу. Не знаю, как мама это все вынесла. На нее даже смотреть было больно. И сейчас тоже. Мама со мной почти не разговаривает, замкнулась в себе. Но это и понятно. Меня другое беспокоит. После смерти Вики прошло больше 40 дней. А в доме постоянно слышны какие-то скрипы, стучит кто-то, топает. Как будто в доме кто-то есть. Но я уже много раз проверяла, никого. Через огонь, через боль. Приди ко мне, Николай. Приди и услышь меня, Тамару. Услышь мои мысли о чувствах к тебе. О любви, о нежности, о заботе. Услышь и ответь мне тем же. Вижу, ты обряд в доме провела. Да, но это был другой обряд. Вижу. Приворот ты сделать хотела. Давно ты Николая любишь. У тебя и с ним и так бы все сладилось, если бы ты сама сестру ему в жены навязывать не стала. Я как лучше хотела. Я же видела, что Николаю Вика понравилась. Вика у нас красавица, бесспорно.
А такие, как я, всегда одни остаются. Это красоткам везет. А когда Вики не стало, Николай сам ко мне потянулся. Я решила укрепить его чувства и обряд провела. Вижу, не получился обряд. Луна не в той фазе была. Но это даже к лучшему. Или ты не знаешь, что привороженные долго не живут? А если снять приворот, то уже вместе этим людям не быть никогда. Но я этот приворот в интернете прочитала. Там было написано, что это безвредно. С такими вещами шутить нельзя. Больше не буду. А с призраком, который в доме, что делать? С ним ты встретишься скоро. А после этого сразу ко мне приезжай. Следующей ночью Тамара снова проснулась от скрипов в квартире. Женщина вышла в коридор. Она очень боялась. Меньше всего Тамара ожидала увидеть свою младшую сестру, но перед ней действительно была Вика, живая и здоровая. И ты все знала? Но зачем? Зачем это все нужно было? Затем Вика не хочет замуж за твоего этого Николая. Но он человек большой, с ним так просто расстаться невозможно. Я таких знаю, они свое, если не лаской, то силой возьмут. И ты тут. Тебе обязательно надо, чтобы она за него замуж вышла. А я Мишу люблю. Это он молодец, все придумал. Что я типа улечу в Москву, ну, вроде как по работе, и там пропаду. Но когда тебе ясновидящая сказала, что я где-то возле дома, и ты маме это твердить начала, он придумал, как меня убить. Ну и всю эту историю с пожаром. Жуть, да? Не смешно. А мне да. Я теперь по другому паспорту живу, другой человек. И вам с Николаем ничего не должна. Меня теперь Зарина зовут. И никакая я тебе не сестра. Вы даже похороны подстроили. Ага. У меня и могилка теперь есть. Я смотрю, тебя это не смущает. Ни капли. Ясно. Ну а тут ты как оказалась? Мы с Мишей уехать собираемся, но у него еще тут дела какие-то. Ну, а я пока у мамы. У мамы? Да. Дожили. Я и сестру от тебя прячу. А все потому, что ты со своим Николаем. Но она его терпеть не может. Понимаешь ты это? Противен он ей. Ну, так бы сразу и сказали. А ты зачем с ним на свидание ходила? Ты же сама уговаривала меня с ним поужинать. Ну, а потом я решила поиграть с ним. Он мне подарки дорогие делал, по ресторанам возил. Мне это нравилось. И, что самое главное, не приставал. Я ему сказала, что до свадьбы не-не. А он, дурак, сразу замуж меня позвал. Вот тогда я и поняла, что валить надо. Томочка, детка, ты же любишь сестру. Отпусти ее. У нее новый паспорт, с ним она начнет новую жизнь. И Миша ее любит. Я ее уже давно похоронила, так что я никого не берегу. Вот и замечательно. А Николаю про обман говорить не надо. Пусть он думает, что Вики больше нет. Ему так спать спокойнее будет. А я теперь точно не усну. Нет, такое придумать. Видела я того, кого призраком называла. Это моя младшая сестра. Оказывается, она так боялась
Николай так не хотела за него замуж выйти, что даже смерть свою изобразила. Паспорт у нее новый. Это все, конечно, очень ужасно и непонятно для меня. Я бы все отдала, чтобы с Николаем рядом быть. А Вика наоборот. Я же как лучше хотела. Готова была своим счастьем ради Вики пожертвовать. Смирилась, что Вика будет женой моего любимого мужчины. А все вот как обернулось. Вика уехала с мужем. Николаю я ничего говорить не стала. Он до сих пор думает, что Вика мертва. Но это же не может продолжаться вечно. А если они вдруг случайно встретятся или мама проболтается? Николай ко мне все ближе, но если он узнает про Вику, это же предательство получается. Я не знаю, как быть. Я боюсь, что если Николай узнает про Вику, он захочет ее найти. Сейчас тебе ничего Николаю говорить не нужно. Я вижу, скоро ему предложат в Краснодар переехать. Коля уедет? И ты на его предложение соглашайся. Вижу, тогда у вас все сладится. А правду мужу через 3 года расскажешь, когда день рождения праздновать будете. Чей день рождения? Никиты. Кто это? Придет время, и ты с ним познакомишься. Тамара ждала от Николая предложения, но прошло уже 2 недели, а Николай пока не заводил с ней разговора о совместном переезде. Он вообще никуда не собирался. Что скажешь? Что это значит? Мне предлагают слияние с одной очень крупной кубанской компанией. Для меня это огромный рост. Конечно, потребуется много ресурсов, времени, чтобы поставить все на ноги. Придется в Краснодар переехать. Но ты знаешь, так даже и лучше. После всего, что было, после Вики. Так что наше с тобой сотрудничество на этом заканчивается. Мне было очень приятно с тобой работать. Мне тоже. Но рано или поздно я здесь все закрою. Сотрудников придется уволить. Кого-то заберу с собой в Краснодар. Если захотят поехать. Том, ты напиши по-собственному. Я просто не люблю всю эту бумажную волокиту. По-собственному? Ну да, ты напишешь, я завизирую. Ты чего не рада? Я не рада. Ты увольняешь меня. Сам уезжаешь, меня бросаешь. Ты серьезно? Том, ты все неправильно поняла. Я думал, достаточно понятно прозвучало. Тем более, что я думал, что ты чувствуешь то же, что и я. Мне не нужна секретарша. Я хочу жениться на тебе. Ты будешь моей женой? Тамара и Николай уехали в Краснодар. Там они и поженились, а спустя год у них родился сын. Николай назвал его Никитой. Вика и Михаил уехали. Пока Вика живет по чужим документам. Есть такая примета. Если незамужняя женщина носит жемчужные бусы, к слезам и проблемам это.